Гудимов Владимир Павлович. Стихотворение «Россия, Россия, Россия» читает Попова Валерия, воспитанница детского сада номер 6, школа 1492, города Москвы. Нет края на свете красивей, нет родины в мире светлей. Россия, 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 что может быть сердцу милей? Кто был тебе равен по силе, терпел пораженье любой? Россия, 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 мы в горе и счастье с тобой. Россия, как синюю птицу, тебя бережем мы и чтим. А если нарушат границу, мы грудью тебя защитим. И если бы вдруг нас спросили, а чем дорога вам страна? Да тем, что для всех нас Россия, как мама родная, одна.